Итак, уважаемые судьи, вы готовы? Уважаемые зрители! У нас начинает господин Лось. Ты уже начинал? Как к чиновнику обратился, господин Лось. Итак, Ну, извини, так как он в прошлый раз был первый, сейчас тебе начинать. Итак, Никит, давай зажжем. Поехали. музыка, поехали! Спасибо! И аплодисменты! Шикарно! Спасибо большое, ребята. Итак, уважаемые судьи, Можно сейчас 5 секунд? Дашуль, ты выросла за полгода прям шикарно. Мне понравилось. раз, два, три, вердикт. Ребят, 2-2. 2-2. Перетанцовка, поэтому вместе, да? Вместе? Вместе. Итак, Поехали. What's it gonna take to get a score? Turn the beat up, yeah. Got me like a fiend banging on your door. I think I want some of that. Why don't you leave me on the floor? And then step into my office. Would you like to try to sample the taste of my stuff? yeah, come on. I got a million different flavors, so the boys say they can't get enough. Once I'm under your skin, you're begging me for more. You'll get addicted to this, but baby, you've been Спасибо. wrong. Don't И let these аплодисменты! Шикарно. Надеюсь, сейчас вердикт жюри будет более отчетливый. Раз, два, три, ваш выбор. Я думаю, просто одного человека из жюри нужно убрать сейчас. Вот. И какой-то... Давайте уберем Стаса. Ну, Да? Ну что значит нет? давай, что будем делать? Еще 30 Вам секунд. решать, либо они оба проходят. То есть, ну как бы тут без вариантов. Давайте дальше пропустим, да? Дальше пропускаем. Пропускаем дальше.